Здравствуйте, меня зовут Руслан. Я обратился в компанию «Новая история» для того, чтобы мне сделали ремонт ванной. Ребята работают замечательно, профессионально и достаточно быстро. Я очень рекомендую вам воспользоваться услугами этой компании. Хорошо, Руслан, подскажите, пожалуйста, в процессе, возможно, вы сравнивали цены, когда выбирали себе подрядчиков, узнавали, ну, в целом по цене, по всем моментам нормально, да, получилось? Цены у ребят очень демократичные, вполне подходящие для всех. Ага. Хорошо, ладно, спасибо, Не Руслан. за что. Мгм.